там-то как у нас. Ага. Этого тоже пропустил. Ебать, там от машины ни хрена осталось. Пиздец. Вон жмур валяется, справа, вон там, да. Из машины вылетел. В этом крышу уже снять. Это ему оторвало, так крышу. Блядь, это у него крышу так оторвало, да? Кому? Жоре? Ну я сейчас его взял как ребро. Давай, так. Ух, нифига себе, они там. Вот. Неудобно. Вот. Капот нет. Да вот он снял. Что-то, блин. Нормально снимай, ладно, это раз. Да отпусти ты, блядь. Не буду снимать. Нифига там. Походу прям по ней проехали. Так, тут еще хуже. Ух. Мотор аж вырвал, кабриолет. Боже мой. Кабриолет? Да. Встал. А вон та перевернута. Да, вижу я все, что-то, блядь. Да, там еще 2 человека лежат в машине.